Робити ставку на енергоефективних заходах дуже актуально, особливо для майбутньої зими. Тож чи можна зекономити на комунальних платежах? Це програма День вітаю всіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. В Україні діє державна програма співфінансування енергоефективних заходів, яку впроваджують всі державні банки України. Сьогодні ви дізнаєтесь, як можна взяти участь у такій програмі. І детальніше про це ми запитаємо у нашої гості. В гостях у нас Софія Лін, заступник керівника проекту IFC, група світового банку, так і експерт з фінансових питань проекту, про який ми будемо говорити. Я вас вітаю. Добрий день. Перше запитання, воно таке, знаєте, накипівше, Я впевнена, що не тільки від мене, а й від всіх киян, і, і взагалі не тільки киян, а й жителів нашої країни, коли вони отримали нові е, платіжки, як ми це називаємо, або рахунки. Тому що ну у багатьох був шок, скажімо так, як нам е, як ми правильно маємо реагувати на подібні ситуації. Да, вопрос, конечно, самый актуальный жизненный, сейчас, да. жизненный, да. Но а на самом деле мы начали готовиться к этому еще в апреле этого года, когда мы первый раз получили новые платежки с новыми тарифами на электроэнергию, на горячую холодную воду. И вот сейчас действительно мы готовимся к тому, что получим платежки за отопление. Но э, мне бы хотелось э, здесь сказать именно о том, о, о чем все э, действительно волнуются, это о тарифах. Да? А, mm -hmm. тарифы, тарифы действительно повышаются. Да? И когда мы об этом говорим, то важно понимать то, что такое понятие, как м, низкие тарифы, дешевые тарифы, такого понятия вообще не существует. Потому что когда мы идем в магазин, мы идем в магазин, вот, ну, например, м, покупать морковку, да? мы знаем, что это имеет свою цену, да? А с чего она складывается? Эту морковку нужно вырастить, ее нужно перевезти. Конечно, угу. ее нужно где-то сохранить, ее нужно продать. И это все имеет какую-то цену, стоимость. То же самое и с нашими ресурсами. Электроэнергию нужно произвести, нужно нам провести то же самое с газом. Его нужно закупить. И, к сожалению, пока половина газа, используемого в стране, це екс газ. І за це за все потрібно платити. Тобто ви хочете сказати, що вони не завищені? Багато хто з містян переконані, що вони завищені, і вони навіть э, намагаються привести якісь з цього докази. І це часто дуже використовується, наприклад, там перед черговими виборами в якихось там агітаційних э, промовах. Тобто, це неправда. Вони не завищені. Ділено в тому, що Кому-то за это приходится платить, а кому, да, вот если мы выплатили часть, да, где эта остальная часть? А государству нужно где-то найти эти деньги. Mm -hmm. Эти деньги берутся из налогов, налогов, которые каждый из нас, мы все граждане, платим. Соответственно, в любом случае мы за это все платим. Только mm -hmm. либо это в виде субсидируемых тарифов, да, и плюс, плюс еще и наши налоги. Что очень интересно, это то, что исследования Мирового банка показывают, что такая, такая ситуация на руку как раз э, ну, состоятельному слою населения. Потому что представьте себе э, человек с вилой, с бассейном, и этот бассейн отапливается субсидируемым теплом, угу. за которое мы доплачиваем из своих же налогов. Поэтому угу. это не есть... Как сказать, правильная прозрачная ситуация и и вот э, выстраивание ситуации, когда ну, мы платим за то, что мы потребляем, угу. и есть вот тот правильный механизм. Угу. Вот целая философия. На деле, хоча хочется розмову, якщо чесно скерувати в таке практичне русло. Вот я сегодня хочу помочь нашим глядачам. Я хочу, чтобы вы рассказали, это можно сделать. И в Киеве, например, в многих местах так само оставлять личин за тепло и Дальше разницу. Вот Это единственный выход из ситуации, про которую мы сегодня говорим. Установка тепловых счетчиков ⁇ это самый первый и самый важный инструмент. Потому что, опять же, возвращаясь к тому же нашему магазину, к тому же нашему рынку, когда мы идем покупать морковку, что первым делом мы делаем? Мы ее взвешиваем. <свечес> мы... Так, мы знаем о вагу мы платим ему. Это самое, правда? Конечно, это же не норма день mm. потребления морковки, которая там есть у кого-то. Вот и все. Это то же самое. Первый, самый важный шаг. Дальше уже мы можем поговорить о том, что мы можем сделать, чтобы регулировать потребление тепла. Потому что просто установив прибор учета, мы видим, за что мы платим. Но нужно дальше... Уміють це все контролювати і регулювати. викладати. Ну, я, я тільки хотіла сказати, що е, бачити, ну, якщо ти, наприклад, отримав в супермаркеті, якщо ви вже провели, провели таку аналогію, чек, і ти бачиш, за що ти заплатив, добре, ти володієш інформацією, але все одно в тебе є думка про те, що ти б хотів, би якось так зробити, щоб сума в кінці була меншою. От, власне, я про економію хочу далі поговорити. Обязательно. Но я би також хотіла, щоб е, всі наші тілі зрителі, коли вони эти платіжки, Обратили на них внимание и посмотрели, действительно ли, вот мы же говорим о том, что действительно очень много приборов учета было установлено, действительно ли в реальности эти платежки это отражают, платят ли люди действительно по а, это, а Просто вы смотрите платежку, и вы, если вы видите что, что оплата идет по какой-то норме, да, за количество проживающих, Средний, это, там, да, это значит, что прибор учета стоит, но он не действует, да, то есть это нужно, чтобы все действительно обратили на это внимание, прибор учета нужен, по нему нужно платить, и это нужно требовать, а теперь если мы говорим про непосредственную экономию, то опять же прекрасный пример. Наш э, октябрь, вот уже ноябрь, э, тепло на улице, да? Будьте, слава Богу. Э, что что происходит? Нам в квартире жарко, и мы что делаем? Что вы, вы делаете? Выкрываем балконы, как... я, например, там. Да mm -hmm. і це і та говорить о том, що ні в одної я ж не можу зробити, наприклад, повернути там якийсь краник і зробити, щоб батарея менше гріла. Я не можу цього зробити а як інакше. Правильно. Но я хотела сказать еще mm -hmm. ту вещь, что ни одна страна, состоятельная, развитая, не может позволить себе так, вот именно такую роскошь. Это просто открывать балконы и, Разтак, и, и значит, растачу, после, выбрасывать mm -hmm. это дорогое да. тепло. И можно, конечно же, да, если есть какие-то регуляторы на батареях, можно их закрутить. Но опять же... Вы просто напросто отдаете это тепло кому-то другому ваш соседу в доме, да? Угу. Чтобы начать действительно регулировать и экономить, э -экономить нужно представить, что дом это единое целое, и в этот дом по трубе идет теплоноситель. Вот, вот он входит в дом, угу. а затем уже он распределяется по всем квартирам. Соответственно, здесь, когда у вас стоит уже прибор учета, вы смотрите, сколько вы потребляете, и здесь же стоит регулятор тепла погодный, так называемый погодный регулятор тепла, который в зависимости от температуры внешнего воздуха открывает или закрывает, так сказать, поток того теплоносителя. Соответственно, вот только тогда, когда у вас есть это, вы можете уже начать реально экономить. Что-то сделать, открыв форточку, закрыв себе батарею, и не имея этого, будет комфортнее, будет прохладнее, но ну, ничего не будет. економити на Економіч, ну, щоб не тразиться. Я зрозуміла, а дуже це складно зробити, щоб от почалася. Ну, от як це зробити? От я просто послухала, я зрозуміла. Але я сиджу і думаю, а як? А скажіть, будь ласка, у вас у вашому домі є об'єднання совладельців? Наскільки я знаю, ні. Хоча мова про це ведеться вже, ну. месяцев два так точно. В вашем доме? Mm -hmm. Это очень важно, безусловно, потому что для того, чтобы что-либо сделать в многоквартирном доме, то первым делом... Все могут быть за Конечно. Mm -hmm. Конечно. Mm -hmm. Даже не все. Не обязательно все. Нужно создать вот этот вот орган объединения совладельцев, а затем уже, это как в обычной демократии, дальше уже большинство, дальше уже вы решаете правильным сбором и так далее, там уже решается Я хочу мы сейчас про это поговорим більш детальніше потому что я зрозуміла, без этого неможливо подключиться до цієї Державної програми, яка почала діяти, да, яка може реально допомогти людям платити менші гроші. Але багато хто вважає, живучи у багатоповерхівках, як і я, наприклад, що втепливши свою квартиру, можна зекономити. Особливо, якщо звичайно ж стоїть лічильник на тепло. Це дуже хороший випадку, mm -hmm. це дуже важливий вопрос, тому що якщо ми проїдемо по городу, ми кожен день бачимо. Дома, -як, які в таких заплатках. А, так, просто они такие так. разноцветные. Кто себе крема, сделал крема. Что это значит? Если у вас в квартире холодно, маленькие дети. Им холодно, они болеют все время, или очень часто жалуются. Я там сплю э, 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 спиной к к стене, а у меня спина замерзает, спина, спина болит. Это плохо, безусловно плохо. Поэтому люди делают, они утепляют себе квартиру, и это понятно, логично. Но опять же, утеплив вот просто сделав свою квартиру Экономить не получится. Нужно делать это сообща. Нужно начинать и делать мероприятие. Э, давайте мероприятия буквально 30 дому. секунд присвятим о том, чтобы послушать, что про это думают кияны, и повернемся до разговора. Увага на экран. У нас стоит общий счетчик на доме тепла, и когда мы утеплили окна, конечно, мы меньше намного стали потреблять. Друзья, которые э, вот это, стены, фасады утепляли, говорят, экономия налицо, явно. Утеплять, делать все, как живет мир. Надо утеплять капитально, экономить капитально. Для того, щоб ви створити це об'єднання, да, бо ви сказали тільки гуртом, якщо ми живемо у великих будинках, можна скільки завгодно окремо собі створювати окрему державу в своїй квартирі, але все одно ви будете платити чималі гроші. Хто має виступити ініціатором? Як це зробити? Як ем, підняти бувають таких важких на підйом українців, які інертними бувають досить часто там бачать оголошення висить, а давайте об'єднаємося і він пройде повз і якось не відреагує. От хто цим має займатися, щоб було це об'єднання? Например, этим человеком можете быть вы. <laughs> Например, этим человеком могу быть я. Это это все мы. И вот э, у нас есть очень много примеров, таких, что обычные люди, можно сказать, герои нашего, гер, наши герои, э, это соседи. Они живут буквально э, на, на нашей железничной клетке. Mm -hmm. э, есть пример. Э, Женщина, бывший кондитер, которая пекла пироги ночью, теперь она стала председателем ОСББ. И другие дома, увидев это, увидев то, что что-то делается в доме, платят меньше, дом красивый, конечно же, начинает присоединяться. Женщина, учитель. Там то есть інженір, тоді Это, это ми з вами мы я зрозуміла, ми. що ми з вами, але я не дарма перед цим згадала, що українці достатньо енертні. Ми ще від цього не позбавилися. На жаль, і мені здається, що справа б пішла набагато швидше, якби, наприклад, вже отримав платіжку і подивився, що о, там менша сума аніж була, або менша ніж платять у сусід у... сусідньому будинку. От тому я й запитала, що ну все ж таки хто може спровокувати цю ініціативу. Ну вот, вы понимаете, про что я говорю? Вот, про этих кондитера, учителях, про которых вы вони они уже имели уже собственный опыт, Или каким чином они решили помукать своих соседей до изменения. Это была только, чем хуже ситуация, так сказать, а, тем лучше, тем, тем больше стимул. Соответственно, это, это активная, активная гражданская позиция. В каждом городе есть ресурсные центры. Um, у нас є веб-сайт, якого люди mm -hmm. можуть посмотрети mm -hmm. називається твоєosbb.org, mm -hmm. на якому є інформація про ресурсних центрах в будь-якому місті, де можна звернутися і узнать інформацію, как создати це об'єднання, зрозуміла. Добре, Якщо створити от такий ресурс, тільки на рівні однієї багатоповерхівки, це має бути ініціатива від тих, хто там живе. Це логічно, правда, але дуже часто людей зупиняє, що навіть для того, щоб в майбутньому економити зараз потрібно вкласти гроші. Це розхожа ситуація, де брати ці гроші? Чи є якісь реальні приклади залучення коштів до багатоповерхівок, які ну якби жителі якого вирішили об'єднатися в таку організацію? Це теж дуже актуальний питання, тому що саме зараз, в цьому году, з мая місяця, працює державна програма, яка дійсно допомагає людям. Стимулируют их для того, чтобы сделать провести энергоэффективная модернизация в их доме. Соответственно, обратившись в любой из государственных банков, люди могут, опять же, если вы живете в, в частном доме, вы можете получить взяв кредит на замену котла или на. А ага, то банки сегодня это прокредитовать. Они так и делают. Безусловно, банки это и есть двигатели вот этой и имплементаторы этой программы. Соответственно, обратившись в банк, в один из государственных банков. Опять же, на тому же сайті твої ОСББ.орг mm -hmm. є вся эта інформація. Ви можете отримати опять же жив'я в частному домі, можна отримати компенсацію mm -hmm. взяв кріді більше в багатоповерхівці. А в многоквартирному доме можна получить компенсацію до 40% от тіла кредита на матеріали оборудовання. Ми сьогодні есть, почули тем... багато відповідей на питання, які нас турбували. Більше глядачі, як ви сказали, зможуть подивитися на сайті. Я вам дуже дякую за розмову. Хочу нагадати, ми спілкувалися із заступницею. Керівника проєкту IFC, експертом з фінансових питань Софією Лін. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня, а також теплої зими. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.